Мы можем вынести, да? Там прилетало, было так громко, ощущение, как будто стекла вылетали. Друзья-то ехали наверное, да уже. Да, еще в 22-м уехал друг в Германию. Мне папа дал живут, типа, если прилет какой-то осколок ранил, я могу все это перевязать резко себе. У меня оно всегда при себе находится. Какие свои вещи собрал, что ты повезешь? Ну, по минимуму большую часть перебрал. Лишнее убрал, ну, основное оставил. Но Удочки. Но... У меня там и спиннинг, и поплавочные. Люблю это рыболовить.

точно. Я там быстро выхожу, там наверное, в магазин бегать, такой подстричься. Все забрали? Да. Оде а Арсений, смотри. И, не выходит, вот и, забрали. Иди, лови. Как у вас громко было последние дни? Очень громко. Очень. Потому что, не боимся. Ради деток тут не нужен.

Я надеюсь, что не буду його користуватися я. Да, так отце. Так, Она такая крозиночка на ложуш на рану. Обматываешь, обматываешь, потом на краю, бачи, де є затяжечка така. І затягуєш. Ти затяжечку ложиш на рану прямо. Угу. І придавлюєш, щоб кров не шла і обмотуєш дальше.